В последнее время вы применяете вот для лечения своих пациентов салфетки опекуна, гелевые антимикробные салфетки опекун. Для каких типов ран вы применяете их? Ну, вы же сами сказали, что они противожоговые. Значит, мы применяем в основном для лечения ожогов. В принципе, любой практически глубины, ну, только исключая четвертую. Вторая, третья, 3А, 3Б. Вот. Рекомендации положительные, потому что мы, у нас несколько больных таких пролечилось. Во-первых, Во хороший лечебный эффект. Во-вторых, хороший обезболивающий эффект. Эти повязки на снимается снимаются без, безболезненно. То есть они, грубо говоря, к этой открытой ране не прилипают. разина поверхность закрывается полностью этим гелем. Вот. И самое вот основное их так сказать, качество, что один слой один э, слой который остается через сутки вот, его снимать не нужно можно просто положить следующую салфетку вот и благополучно лечить безболезненные тяжелые раны пробовали лечить э, даже трофические язвы и троф, э, трофические эффект практически, практически тоже э, положительный потому что э, так же само происходит не на, ее не надо менять, она, даже если менять, она очень легко отходит от раневой поверхности, то есть безболезненно. Можно э, лечить обширные, вот даже вот, ну, сейчас это актуально. Э, после хирургических обработок, после фаз э, обширные э, гранулищие раны. И даже, и, и даже живота, и даже конечностей. Вот. Та же самая салфетка выкладывается раневая поверхность, вот, кладется может быть, даже мазевая сверху, вот, с, тем же ксероформом, и то же самое на привязке практически безболезненно э, меняется повязка. А да. вот вот огнестрельные раны, как вы думаете? А я только что сказал, что вот открытые гранулирующие огнестрельные свежие, конечно, нет. Там совершенно другая ситуация, там обильная эксудация идет, эта салфетка, в принципе, по при не может, не может, так сказать когда уже начинается... Генуляция. А вот когда, да, вот когда вот этот период эксудации э, закончился, вот, вот эти вот репаративные процессы, то есть бос, заживление, ну, она как раз, в принципе, самая разная. Ну вот раны, которые гноятся, то есть их очистили, обработали, и накладываются? находится... Нагнойные на раны, э, мы такого опыта не имеем. Есть у нас раны, которые под фибрином те же ожоговые. Вот. Если она покрыта фибернозным налетом, а не гнойным, вот, мы тоже кладем эти салфетки и также легко перевязываем. Вот. А вот э, нагноившуюся рану, там э, немножко по-другому. Надо принять еще и сорбенты. Потому что э, там, где, там, где она буквально как искусная кожа, лежит на ожоговой поверхности вот, и потом заживает эта рана под ступом. Вот. А вот там, где э, рана нагноилась, э, эта салфетка долго не продержится. Просто ее надо срезать в том участке, где она наилась. Вот. И класть или другую, или сорбирующую повязку.